Рано или поздно понимаешь, что мир вокруг не изменить. Но когда все иллюзии разрушены, можно начать строить одну, ту самую великую иллюзию. Можно создать свой собственный мир. Мир того, чего не может быть. В котором будет чуть больше любви. Законы будут мудрее. А люди немного добрее. Возможно, в этом мире тоже не будет совершенства. Пускай. Но, по крайней мере, в нем будет много музыки. И много света. Рано или поздно понимаешь, что мир вокруг не изменить.